Я мастер маникюра и убила себе ногти в хлам. Все произошло случайно. Перед поездкой в Турцию я сделала красивые длинные ногти. И там меня потянуло на дайвинг. Представь такую картину. Выплываешь с глубины 6 метров, тяжелые баллоны за спиной. Я, воодушевленная, поднимаюсь по лестнице обратно на яхту. Соскальзываю, теряю равновесие и хватаюсь ногтем за железо. Вся тяжесть тела на один ноготь. Щелк, и он уходит в мясо. Я в другой стране. Море, солнце, все вокруг отдыхают. А у меня паника. Ноготь сломан до крови, боль, снять покрытие негде, инструментов нет, даже пластырь толком не найти. И вот ты стоишь на яхте с дрожащими руками и думаешь, ну что теперь делать? Что? Спасать как получается. О чем расскажу в следующем ролике.